А вот и шоу Мишки Гамми! Остался один шарик. И мы только закончили вешать плакаты и заворачивать подарки. Я даже не знал, что надувать шарики это так возвышает. Я думаю, что бабушка Питерс будет очень удивлена, когда придет к нам завтра утром. Ну, в этом и смысл вечеринки-сюрприз, правильно? Я не знаю, как вас, ребята, но меня очень утомили все эти украшения. Я пойду лягу спать. Я тоже. И я усну как младенец, как только лягу на подушку. Нехорошо. Ладно, я думаю, небольшая проблема с ситуацией спали они долго и счастливо. Но я уверен, что мои суперзнания и старая добрая изобретательность... Эта кошечка сможет устранить любой шум, который мешает ей спать. Я не слышу этого храпа. Я не слышу этого храпа. Хватит уже повторять это. Я не слышу этого храпа, чтобы я мог наконец-то лечь спать. Но я не могу этого сделать из-за этого раздражающего Ужасного! Невыносимого! храпа! Тс. Бабушка Питерс. Эй, можно потише стучать там, парень? Сейчас 12 часов ночи. Ладно, если мы все хотим хотя бы немного поспать, чтобы быть свежими на этой сюрприз-вечеринке завтра, нам нужно каким-то образом остановить этот храп. И, к счастью, у меня есть отличная идея, как это сделать. Отлично! Давай рассказывай! Вот что мы сделаем. Сначала мы достанем лестницу, направим ее к окну на втором этаже, потом Гамми поднимется, и этой палочкой, к концу которой я привязал перышко, он немного пощекочет ее ногу и разбудит крепко спящую И храпящую, как паровоз. бабушку Питерс, сладко потягиваясь после крепкого сна, и вуаля! Наша проблема решена. Проще, чем дважды два. Ха-ха-ха! Смотрите, ребята, с таким отличным планом, что может пойти не так? Отлично! Давай попробуем! Мне послышалось это, или нас атакуют. Грузовик где-то едет, или монстры бушуют. Кто тревогу забил, что случиться могло? Может, где-то рой пчел притаился в углу. Думаю, что впал в отчаяние, и доносится мне его рычание. Странно все это, не послышалось мне. Тысяча монстров храпят на дне. Дождик стучит, эта бабушка храпит. Она храпит и пугает нас днем и ночью каждый раз. Дождик стучит, эта бабушка храпит. Она храпит и пугает нас днем и ночью каждый раз. Скажу тебе по секрету, план на словах мне нравился больше. Раз уж ты говоришь об этом. О! И мне тоже. Ага. Подождите, вы это слышите? Что слышим? Я ничего не слышу. Именно! Разве это не здорово? Не хотел это говорить, но ты очень нелогичная, Кала. Подумайте, ребята! Вы ничего не слышите! О боже! Больше никто не храпит! Ладно, лестница сломана. Если бы был другой способ забраться к бабушке Питерс в окно.
Нам нужна гениальная идея. Ну, нам повезло, потому что у меня есть такая идея. Разрешите мне сказать, что эта идея противоречит всем законам физики. В таком случае есть другие законы, которые никто не знает. Только будильник может разбудить даже самую большую Соню. Как мне повезло! Единственная птица в мире, которая боится высоты. Опусти меня вниз! Только после твоего куку, который разбудит спящую бабушку Питерс. Это не очень хорошо. И чувство мне подсказывает, что станет только хуже! Это точно не соответствует ни одному из известных законов физики. Да, здорово, разве нет? Уху! Гамми, все нормально? Да, Гамми, нормально? Ну, несмотря на то, что я опустился на землю, все отлично. И вдвойне отлично, что ты уже проснулась, бабушка Питерс. Давай! Раз уже почти наступило утро, есть кое-что, что мы втроем хотим тебе показать. Я немножко замерзла. Надеюсь, что я не храпела. Что? Храпела? Ты? Нет, нет, совсем ни капли. Хорошо? Можешь уже открыть глаза, бабушка Питерс. Сюрприз! Оу, спасибо большое, друзья! Я не могу передать словами, как много это значит. Надеюсь, они не храпят. Гамми Шоу!